Возникла у меня такая ситуация на Opel Vectra C 1.8, двигатель Z18XER, коробка механика. При езде обычно до 2000 оборотов слышен звук со стороны водителя переднего колеса, свист, будто сверчки, ну или кто-то говорит, напоминает на звук сигнализации. Звук этот исходит, покажу вам сейчас где. Вот переднее колесо, вот коробка, вот внутренний шрус и граната, которая входит в коробку передач. Вот где-то в этом районе исходит этот звук. Снимал колесо, крутил диск тормозной, и примерно где-то здесь исходит этот звук. Вот здесь где-то. Не знаю, что там, может, думал сначала пыльник,